младшая дочь Поляковой удивила исполнением гимна Украины с неожиданным финалом. Оля Полякова показала, как ее дочь поет гимн Украины, причем не старшая Маша, которая уже несколько лет занимается вокалом, а младшая, десятилетняя Алиса, Видео креативного выступления девочки певица опубликовала на своей странице в Инстаграм. В ролике Алиса стоит посреди комнаты с украинским флагом на плечах, и старательно поет гимн нашей страны. Однако финал, как отметили подписчики, получился несколько неожиданным, на последней ноте девочка неожиданно закричала в рокерском стиле и довольно засмеялась. Не знаю, что они там денацифицируют. Они точно национализируют и украинизируют Украину. Наши дети хотят быть украинцами. Прокомментировала ролик Полякова. Посмотреть эту публикацию в инстаграм-публикация от Оля Полякова собака Поликова Масик, к слову, артистка раньше признавалась, что ее младшая дочь, в отличие от Маши, настоящая бунтарка, девочка даже называет себя Валерой. Когда проявляет характер, после начала войны Полякова увезла дочерей и маму во Францию. Ранее мы писали, что Оля Полякова заплакала, говоря о возвращении в Украину, и раскрыла, когда это произойдет. Читайте также, как Оля Полякова пожаловалась на проблемы с образованием старшей дочери Марии.